Jai. All the worldwide devotees ki jai. Harinam Jai. Sankirtan ki jai. Jai. Jai Sri Chaitanya Saraswati Math ki jai. All the Jai. assembled devotees ki jai. All the worldwide devotees ki jai. Jai. Harinam Sankirtan ki jai. Samagata Jai. Sri Gaur Bhakta Vrinda ki jai. Jai. Bhakta Prabhu Prahlad Maharaj ki jai. Shuddha Jai. Bhakti Vigna Vinashkari Bhagavan Nrsimha Dev ki jai. Jai. Sadashiv Gangadhar Jiv ki jai. Giriraj Jai. Govardhan ki jai. Harinam Jai. Sankirtan ki jai. Jai. Dur ki समागत श्री गौर भक्त वृंद की जय Jai. निताई गौर प्रेमानंदे हरि Hari हरि Om. Om Vishnupada Paramahansa Parivar Jagat Goswami Bhakti Nimalacharya Goswami Maharaj ki Jai. Jai. over to you know okay, I am very happy to see you all by Счастлив the всех mercy of видеть, Gurudev. по милости Гурудева. Every you are here Мы все снова здесь. after 7 days. Everybody you are here, and I am very Неделя прошла, мы снова pleased собрались. to see you. I И am я very очень happy рад to see видеть, you all. счастлив видеть всех собравшихся. Here is Narottam and Manos from Vrindavan also saying. Наратам и Манаш из Вриндавана сегодня также здесь. And from Brazil I saw Damodar Prabhu, Дамодара Прабху из Бразилии, and I saw Devabandhu and Nandapriya. Девабандху и Нанда South Прия, Africa Krishna Kinkar Кришна Das, Кинкар, Южная Африка, and Hidaya Krishna from Colombia, Хридай Кришна из Колумбии, and Ravindra Krishna Равиндра Кришна, from Singapore. Singapore. Mahalakshmi Devi is there, Махалакшми также здесь. and Dayal Nitai also may be there. Дэл Нитай, скорее всего, тоже здесь. Krishna Keshav from California, Кришна Кешев из California or Калифорнии. New Jersey, New York, Нью-Йорк, из Нью-Йорка. and Lolita Priya, Ларита Прия, and Leeladhar Prabhu, Лиладхар Pranashwari Прабху, Devidashi is there, Пранашвари, Девидаси Ananda здесь. Priya is there. Ананда Прия здесь Some также. devotees are sitting there, Parama Karuno, Из Venezuela. из Венесуэлы, из храма Парама Каруна, and Raganuga Das also Colombia there, Рагануга, Колумбия, Shanta также Maharaj there, Шанта Махарадж, Radhakanta Das is there, Радхаканта Дас здесь, Prabir from Bengal, from Hooghly Прабир district, из Бенгалии, India is there, Madhava Mohini Мадхава Махини from Venezuela из Венесуэлы, is there, также здесь, Vaijayanti from Singapore, Виджаянти из Сингапура, a small также boy. здесь. Маленькая девочка, 5 Jai лет от роду. Gaurango, Anumitra, Jai Gauranga, Sitarani Devidasi, Анна Митра, Читарани Давидаси, many devotees are there, многие другие преданные здесь. Polodeep Das, Каладип Дас, Nijo Hari Das, Ishani from Придас, Philippines, Ишани с Филиппин, Vallabh Das, Chaitanya Chandra, Giri Govardhan is there, Krishna Chaitanya from Ukraine, Lakshmi Priya, and Bhakti Bandhav Puri Maharaj Бхактибантав Пури Махарадж is Ecuador, из Эквадора, Revati also there, Mohita Krishna is there, Ревати, Махита Кришна, Malati also Colombia is Малати, there, Колумбия, Prema Sundari, Прем Maheshwari Сундари, is there, Махешвари, Madhu Krishna Dasi, Мадху Кришна Даси, Abhimanyu Das, Абхиманью Дас, Madhu Sanda Didi. Мадхучанда Диди. So many devotees are here today. Много преданных сегодня. Very happy to see you. Очень рад вас всех видеть. Actually, I heard so many countries still lockdown start again Я слышал, что во многих because of странах снова coronavirus. карантин ввели India запрещение is little less коронавируса. now, В Индии немного меньше сейчас, so, but Bengal is little increase, but хотя в India is little Бенгалии less увеличилось количество because заболевших, но this в is целом the в Индии festival меньше. period. Сейчас People are период so much фестивалей, gathering,
the люди train, больше bus, собираются, ездят на and автобусах, поездах. I heard few days in local train also Bengal will start. И через несколько And дней we местные have to be поезда always местного careful значения тоже with this начнут kind of свое virus курсирование. until Поэтому надо быть the осторожным с discover вирусом, or invented the по крайней мере, до тех uh, пор, пока не обнаружат virus, vaccine. вакцину, пока не обнаружат. Vaccine is necessary, Вакцина необходима. but it is for temporary. Но все это Any время, vaccine, anything, вакцина и все прочее, we это cannot временные stop. реалии. We cannot stop. We cannot stop to our death. Мы не сможем остановить нашу смерть. One day we should leave our body. В один When день всем нам придется умереть. but we are not thinking about ourselves. Мы не думаем о Means себе. what is we are always busy for our body. Was the being the that's 2 books I gave you. That is Все время мы бываем увлечены нашим that is телом. that is main things in this world. Almost all of the world, they are thinking all their temporary body, always thinking Люди for по всему temporary миру body. How shall всегда I беспокоятся о своем теле, how shall о I своем бренном теле, как make my поддерживать family его, good? как How shall I maintain поддерживать our семью, family? How shall I как заработать, good care of our parents? как позаботиться о In this родителях. situation we are doing like this. Another 2 pages here. Всегда этим заняты. Okay. This is always we are thinking about almost everybody. We are attached Мы body, слишком привязаны к своему телу. but we are Каждый very из нас. unfortunate. Это в этом наша неудача. We have no time to thinking about the Мы лишаем себя времени. Lord Sri Krishna. Gurudev told, Мы не думаем о Господе Gurudev Шри told, Кришне. maybe I am a fallen soul, Гурудев говорил, возможно, я but падшая what my душа, Guru Maharaj give me, но то, что мне what I дал Гуру got Махарадж, mercy from Krishna, mercy from my Guru ту Maharaj, милость, которую я получил от Гуру I cannot Махараджа и Кришны, ignore that. я не могу I пренебрегать cannot этим. ignore that. For that, what is coming from my Guru Dev, and that's how can I ignore that? То, что приходит ко мне от моего How Гуру, can I как я ignore могу that what I got from пренебрегать my этим? Guru Dev? And Guru Как Dev я also могу told игнорировать это? how can I ignore what I got from my Guru Maharaj? By the mercy of Guru Maharaj, by the mercy of Lord. Because Gurudev told, my horoscope telling my age is very Гурудев говорил, little. что мой гороскоп Guru Maharaj, отводит you мне are- считанные годы, не так много. You are making me, Acharya making me this position. И он But my говорил lifetime Шри is Штхари very short. Махараджу, вы And хотите сделать меня ачарьей, Guru но мне Maharaj не так told, много осталось жить. You throw your И horoscope. Шрила I Штхари am giving Махарадж you сказал, lifetime. I am giving you more life. What will I выкинь свой got? гороскоп, я даю This тебе life by the больше, mercy of Gurudev. больше, My мне lifetime I жизнь. got. My expended my lifetime is Я human продляю body твою lifetime жизнь. by the mercy of Gurudev. И Гурудев говорил, that, что по милости моего Гурудева я This получил body I более cannot долгую use жизнь. for myself. Поэтому мое тело я body I не have могу to use использовать for в the- своих интересах. Used for the all the Jiva soul. Я должен его This использовать body I на have благо to use всех. for the Jiva soul. For that I am coming from the west. And what is the Indian wealth? Mahaprabhu's message. I came to Поэтому distribute to that to you. Я еду на Запад I и came to распространяю distribute to you all of послание it. Махапрабху That Gurudev всем told вам, that. западным людям и всем людям. My same thing Распространяю. also, my physics послание position is Махапрабху. like that. My same thing I want to say, that is
real position. Real position of that. Мое положение в чем-то похоже. But I told before that we are very unfortunate, but we have no time. К сожалению, мы We не have to находим make время после своей relationship with the Lord. неудачи, чтобы восстановить, And we have no развить наши отношения с Господом. time to thinking about the spiritual life. Мы не We склонны always размышлять want над нашей pleasure, духовной жизнью, happiness. думать о ней. And always love and affection we want. But from this material body, from this material way, attachment in the material way, we will not get it. We will not get it. И мы не In this обретаем position. связь через Господа, с Господом из-за наших Like материальных this, you are привязанностей. staying in your home. Gurudev told that you are staying in your home. But every day you are changing your home after 6 months, after 6 months, after 3 months. Like you have no permanent house, renting house. Like finally you will think, oh, necessary buy on land, stay on place. That is the better. That is the better. But even we are thinking now, we are Venezuelan, we are Mexican, we are American, we are Bangladeshi, we are Pakistan, we are Indian. We are thinking that. Мы рассматриваем actually себя, we что are мы индийцы, living пакистанцы, бразильцы и так No, далее. we are not living our own country. Но мы we на are самом деле living не the живем в нашей others' country, собственной стране. Other Мы house живем like this. Мы But живем it не is в not собственном very доме, мы живем в happiness, it is арендуемом not доме, мы very живем в чужой good стране. things. На It самом is not деле, very good things, it is not very happiness. это But you want несчастливое some место, settlement. где мы живем. The own place we should be stay. Но нам нужно This найти country, свое подлинное this место, свой подлинный town, дом. this city, another day, another city, another day changing another city. Not very happy you will come. Мы путешествуем из жизни в жизнь по разным местам. Our Это Paramarthik Jagat, this transcendental world, не лучшее место для that нашего is обитания. the real home. Поэтому That is трансцендентный the мир, Goloka Vrindavan. Галока Вриндаван, наше подлинное That is the обиталище, Goloka Vrindavan. наш подлинный дом, That is the Goloka Vrindavan that Галока Вриндаван. we have to search. Мы должны And искать that wanted путь, to, Gurudev wanted to, путь к нему. wanted to tell that. Гурудев хотел And in the донести search of это the до нас. original source. В And you книге have to «Поиск way that like истинного your подлинного driver, источника». you have one driver and you telling the place, I am going, I want to go that place, and driver knows which way he Например, will мы go. можем сказать водителю, нам нужно Driver туда knows добраться, и which way he водитель will go. знает, For that, каким образом довести нас туда. in this spiritual world, Также you have to necessary strongest faith. Even нам нужна Gurudev told подобным this образом вера Christian world or Bible or в трансцендентный мир. Srimad Bhagavad Gita is faith is necessary. There is В foundation Священном is necessary. Писании Faith is в Бхагавад necessary. Гите говорится о том, что нашим Because фундаментом является вера. Faith is necessary. When my mother told, this is your father, everybody believed that. Even Когда government мать gave the recognition. говорит This is my ребенку, father. это твой отец, то And ребенок верит government этому also giving безоговорочно. this, Даже that this is the father, власти, and father will the соответствующие inheritance органы is, власти, они верят, is да, это отец right to- ребенка. his property will get his son. That is the in this way heritage and in the way inheritance in the way will be happen. For that, government will recognize that. This is your mother, this is your father, and they will recognize that. What mother told, we should believe that. То, что нам говорит All мать, that этому in the верит. Rishi Muni, Мы the верим scripture and этому, all этому даже the верит правительство, что какой-то человек является отцом what there ребенка. so many scholars, Таким образом, so когда many нам big говорят, что это personality came святые, in this world, великие ведические in ученые, India. Also, in которые the явились в previous Индии, years, Vasudev, предыдущие Bhagadev эпохи, Goswami, Narad Goswami, например, in this Шукадев, way, Нарад, they are telling to us, и они говорят нам, they are telling to us, they они told сообщают us нам, what is the real things. что является life. подлинной Thus, ценностью в Gurudev нашей told жизни. us. Гурудев And говорит нам, что Gurudev является told подлинной us very ценностью. clearly
Гурудев очень Clearly ясно you have to, говорил that's им это. this which way you have to practice, which Как way you нам will get, where is практиковать, the source, что мы обретем, where is что the является source, источником and всего how you этого. reach that kind of source, how you will get that kind of source, how will you go to the source, Как достичь источника how will you go всего. to the in this way you have to find, Первопричины. И нам you have to необходимо find in искать. this way, Нам необходимо искать и найти. and what is the original source you will find in this way, that is Srimad Bhagavatam told that. Шримад Бхагаватам Srimad Bhagavatam is actually told that. также объясняет это. Everything told that Srimad Bhagavatam, Sukadev Goswami Шукадев was telling to Госвами Parikshit Maharaj. объясняет это на страницах But Parikshit Бхагаватам Maharaj Парикшита told that. Махараджи. Sukadev Goswami telling to Parikshit Maharaj. And that is Srimad Bhagavatam, that is telling to us very clearly, very clearly, that is very clearly that place is Goloka Vrindavan, and that place is very transcendental, very beautiful, Галока Вриндаван описывается как and very affectionately, прекрасное, and that исполненное place любви we should go место, there. куда нам следует And отправиться. Srimad Bhagavad Gita also telling, Jaggatana nivartantam tadhama paramang mamo. And Jaggatana nivartantam tadhamang paramang mamo means if you want go there, enter that place, you will not necessary to come back, you will be Что very если вы there. вернетесь в то место, You will придете very в то место, pleased вам there. не будет необходимости возвращаться обратно в этот материальный мир. That Если вы достигнете мира that is того, faith necessary. но для этого In God необходима we вера. trust. But it means we have to pay. Мы верим We в need Бога. trust Что это значит? for that. Это значит, что у нас есть полное доверие к Его словам. And you are the son of all the Srinanta Vishya Amritasya Putra, appearance of nectar of the sun. Мы дети Son of нектара. the nectar of the you are the son of the nectar. And if you can enter to that place, and that И is, если мы and достигнем you can этого get the мира 5 kinds of нектара, relationship there. то That мы is обретем там Daisya Saitya Vasalya Madhur Ras. подлинные отношения, 5 That is- типов отношений, шанта, that is дасya и так далее. Gurudev told one thing is very nice. Гурудев очень прекрасно That is, Gurudev told one thing сказал, is everybody. Diwali vacation. But Gurudev told, I have no any vacation. но Гурудев говорил, у Only I меня have нет vacation is, никаких I выходных. can speak some Krishna Katha. Мой выходной, That is мой my праздник, мой выходной день, Gurudev это told, когда I я can могу speak some Krishna Katha. говорить о Кришне. That is my vacation. Это мой отпуск, праздник, выходной But that день. Srimad Bhagavad Gita also told, Matra spashasta konto sitasya dukado, agmay pai nityastam kitasya bharato. В Бхагавад-гите также You have говорится, happiness, you have sadness, you have disease, you have beautiful. But you have everything, but it is not eternal. у вас, It is not eternal, если it у is вас temporary. есть красота, достояние, It is богатство, temporary. разум, таланты, это все But временно. Lord is not temporary. Но Господь не временен, 5,000 years Господь ago that вечен. all the scholars told to us that is Bhagavan Krishna Lord is Satchidananda Vigraha. Господь, Расумай это Мурти. Саччитананда Виграха, He is the Акива creator of all the Самритамурти. creation. Он создатель Brahma всего Samhita, we can see that. мироздания. Брахма Самхита He is описывает all это. the creator of all creation. Он источник всего мироздания. That is, he has faith, he has brain, he has everything. Он And he is the наделен Lord всеми Krishna, достояниями. and he always attracted us. Он He is not only всепривлекающий. our master, Он не просто наш and владыка. you can make his friend with him. Мы можем
You can Развить с ним дружеские you отношения. can get some, you can play football with him, Gurudev told. Гурудев говорит, приводит пример, что мы And можем then you играть с ним will, в футбол. and that is very sweet, И это очень very сладостно. tasty, you will get it. That kind of things. And you will understand that kind of things very clearly. Нужно But очень that we четко should понять understand. это. What is necessary for our spiritual Когда мы life. поймем, что нужно для нашей духовной And жизни, we have to, spiritual life is very, we have to enter to the, we have to search for the spiritual life, we have to surrender proper мы должны использовать наш шанс на духовную жизнь. Мы должны Guru, proper предаться guidance of Guru, и принять and руководство you have подлинного to гуру. go with the guidance of proper. И с этим руководством мы должны двигаться к своей For цели. that is necessary. В этом наша can необходимость. Who can give the proper attention, understand, you Должным heard that. вниманием необходимо Gurudev относиться к told этим on lecture, явлениям. today I give on books, small books, Gurudev's lecture and correction. Some Bengali Я words I got сегодня it today. делаю коррекции к бенгальскому And it is very переводу nice. одну из лекций And I Гурудева. want to, and he gave the lecture in Mexico that, Он эту лекцию давал в for Мексике Australia. или в Австралии. 1992 he was in В 92 Australia. году, да, and that как time в he gave on Австралии, lecture. когда он был в Австралии в 92 that году, он is дал эту лекцию. Very nicely, Gurudev Там он giving, прекрасно when Shukadev Goswami, объясняет, Shukadev Goswami, Narad Goswami told to Shukadev Goswami, sorry, Narad Goswami told to Vyasdev, what Нарад you gave, Госвами it is сказал Вьясадеву, not sufficient. то, что ты дал людям, этого What недостаточно. You are distributing something, but you are mixing everything like khichuri. Ты распространяешь to какое-то proper знание, things но to это give. смесь, это китчери. And Vedabhas told, I Необходимо am дать giving чистую Srimad Bhagavad концепцию. Gita, Bhakti Jog, Garur Puran, Agni Puran, Padma Puran, Mahabharata, everything gave. Ты дал But различные виды йоги, But Narad Goswami различные told, практики. Ты все это Narad дал. Goswami told you are Нарад giving Госвами everything, but you are сказал, giving khichuri, это like китчери, pots, giving everything mixing. What это taste, смесь всего. what taste, who is. Какого With items каковой cannot она будет на understand. вкус? Это смесь всего And подряд. Vedabhas is very getting shy. И And he Ведавьяс told, what can I очень do, Prabhu? расстроился. Он сказал, что же мне делать, And Прабху? then Narad Goswami И Нарад Госвами тогда indicate to the fourth sloka. The Srimad Указал. Bhagavatam is starting from Srimad Bhagavatam main sloka. дал And- ему 4 шлоки основных Шримад And Srimad Бхагаватам. Bhagavatam starting and he was very pleased. И Ведавьяс был очень удовлетворен, And услышав. after that he thought, who can distribute these things to the world? And it is Gyan Jog, Bhakti Jog, Karma Jog. Jodi ami only I give the devotion, nobody will believe me. যদি আমি চাই সেটা বদ্ধজীব মুক্তিজীব সহজ, তাহলে I want to search on person who can distribute the proper things. И Aham Vetti, Shuka Vetti, Vyasa Vetti, Na Vetti Va. That is, you heard that Ведавьяс sloka many думал, times. что Aham Vetti, Shuka нужно Vetti, Vyasa Vetti, Na Vetti Va. нужна But личность, he's которая searching сможет who can distribute распространить that Bhagavatam. идею Бхагаватам, he рассказать remembered. об Бхакти-йоге. Vyasdev remembered that Shukdev Goswami's name. He is very perfect person, and this only the devotion, not karma jog, not gyan jog. Gita is mixing gyan jog, everything. В Sankhya Гите, jog, everything. например, But смешаны only get devotion who гьяна, can карма, бхакти, distribute будхи, this mundane world. все смешано, например, в That is Бхагавадгите. proper person is the Shukdev Goswami. He is very, Но his position is Ведавьяс very хотел распространять чистой бхакти-йоги. position is Он very избрал Шукадева Госвами. When Shukdev Goswami was Положение his Шукадева mother Госвами womb, очень возвышено. and he Когда was Шукадев находился в 12 утробе years своей was his матери, mother womb. он находился 12 лет в And he not утробе coming out своей from the mother womb. матери и не выходил оттуда. And he is very perfect Siddha Mahapurush. Он был невероятно And he возвышенной has all the knowledge of the личностью. Vedas. Ему была известна вся суть And вед. everybody saw he is not coming out from his mother womb. И все видели, что он не хочет покидать Everybody чрево was матери. thinking, and Vyasdev also thought, И Ведавьяс думал and it's very вместе со surprisable. всеми.
Он думал, Vasudev asking to the that почему он не baby in the уходит. mother И womb, он спросил why его, you are not out почему from ты не your mother womb? выходишь? Почему ты не Come рождаешься? out, Выходи. telling. And from that womb, that boy, Mani Shukadev told, Шукадев no, I will Госвами not go. ответил, я не хочу I will выходить. not go, I will stay here. Мне лучше здесь оставаться. Why you not coming? А почему? Why you are Почему not нет? coming out? Because if I go out from my mother womb, Если я and выйду Maya наружу, will be attack me. меня The атакует illusory Майя. environment will attack me. Иллюзорная For that I will not действительность go out from my меня mother womb. атакует, повлечет. Я не хочу выходить. I will not go from mother womb. And then, that's the Shukadev Goswami told, I know Maya is very powerful, Да, Майя очень сильна. and Maya is attacking so many Jiva soul, Она очаровывает and множество душ, he has все so души в so этом much мире. power. Она необычайно могущественна. They told to Vasudev that you can stop to the Maya. Нам And не you в can силах stop остановить for 5 minutes the даже Maya. на 5 минут Maya's действия Майи. activities. You can stop for 5 minutes, you have the power. Vasudev, you have the power. You can stop for 5 minutes the Maya's activities. And after that, everybody asking to Shukadev, that we are going to stop to activities for 5 minutes. If 5 minutes is sufficient for you, coming out? And he told, yes, 5 minutes is sufficient for me. And Прошу you can прощения, stop Шукадев to the Maya's сказал, activities for 5 если вы minutes. остановите воздействие Майи на 5 5 minutes минут, for я you can выйду. stop to the Maya's activities. Я выйду наружу из чрева матери. And then, Vasudev is very agree. And then, Vasudev told, yes, I can stop to the Maya's activities Ведавьяс for сказал, 5 да, minutes. я And остановлю Vasudev Майю. did that. И Vasudev он stopped остановил to the воздействие Maya's Майи activities for 5 на minutes. 5 минут. And then that boy coming out from his И Шукадев mother womb, Госвами Shukadev Goswami, and таким Shukadev Goswami образом ran появился away, на running свет и and сразу ran же away. You убежал. see, your baby is coming from mother womb and quickly ran away. And ran Можете себе away, такое and представить? going to the forest. Он And убежал в went to лес. the forest, understand? Went to the forest. And father is calling from behind, please И wait, please Ведавьяс, wait. отец его, But he has звал, no звал, attachment но with his parents or anybody. у него не было attachment никакой with the привязанности к environment. родителям, He has ни an к кому, он attachment убежал. with this, who is father, who is mother. Он не That понимал is этих his not отношений, attachment отец, with this. мать. У него не было никаких привязанностей в этом мире, он убежал. And Vasudev all searching his son. Ведавьяс Vasudev искал Goswami своего searching his сына. son. Searching his son, where is my son? That time son age is 12 years. And Шукадеву after было that, 12 лет в after тот that, момент. Shukadev Goswami is walking, and his father Vasudev Goswami also walking behind, running and running, not only walking. Ведавьяс And that time, in the Himalayas, мчался that за time, своим сыном в Гималаях. that is some of the ladies, there are И девушки, bathing that time, and that is девушки so купались much в озере raining, в and then тот all момент. the ladies, they are keeping their clothes, some under the Небожительницы tree, and some place, safe сложили place, свои одежды and all the под women was are деревом naked, и all the обнаженными women купались. are naked, and there are, and then when they saw Shukadev И Goswami, когда они and they увидели are not getting пробегающего shy, Шукадева, у них не возникло Because Sukadeva Goswami has no any- никакой реакции. any kind of symptom, he has no any, Потому что у Шукадева here не было in this никаких world, he did not признаков see anything. Where Krishna is taking сознания, him, he is always going эксплуатации there. этого мира. That is his character. That is his Вот thing. поэтому он Krishna пробежал, only, они he has не no отреагировали на any, него. what is the Maharaj told? Like, mani anubhuti thilo na. What is this? He has no understanding of male-female difference also. Махарадж, как это No, будет? difference, У него no, не who is the было male, who is the понимания female, различий, who is the man, who is did not понимания see половых anything in this различий, world. кто He's мужчина, кто transcendental женщина. personally. Он был Transcendental, полностью like he has трансцендентным. to see anything here.
Он And не отождествлял when себя с that мужчиной, ladies saw to the золотой Vyasa, женщиной. then they already Но they're когда эти getting девушки shy and they're увидели recovering their Ведавьяса, clothes. они covering застеснялись their и body. немедленно оделись, And прикрылись. because Sukadeva Goswami actually he has no eyes. And he has no see any mundane things. Потому что в He has no видении eyes for Шукадева seeing the Госвами mundane не things. было этого And представления, Vyasdev, very мирского old man, представления. А and Ведавьяс his был beard like 12 пожилым человеком, 12 feet да, his зрелым beard, человеком, у него understand? была длинная борода. But Sukadeva is young boy. А Шукадев But был, so and the specialist has no был shame юным, for a юным shame for мальчиком. Sukadeva И Goswami. эти девушки не Ekam стеснялись Sukadeva его, Goswami тем не was менее. in these things. For that Vyasdeva understand and Sukdev and Vyasdev and find Shukadev. But Sukdev is not agree. And Vyasdev and discovered invented on some other way. And he was a wood cutting boys, he found some wood cutting boys and he was teaching the Srimad Bhagavatam some sloka. Ведавьяс не смог догнать Шукадеву, Nipattatang ginamanada bhavishyasang и mimat поэтому он встретил там kautam slogunadala некого пастуха manang vedeting bina pushuktat. и научил его And шлоке, something things like который that, просветил человеческим slok. хорошо. He taught to the boys, that boys. Пояснил этим мальчикам, пастухам After эту that, шлоку, научил их этой шлоке. ছেলেরাও তখন সুখদেব ওই শ্লোকগুলো শুনে after that all that woodcutter boys to told to Sukadeva Goswami that slok and Sukadeva Goswami was impressed very nice. I never heard this kind of slok. И когда Шукадев Госвами в свою очередь постречал этих мальчиков, они передали этому шлоку, и он Where был you очень got this поражен. slok? From whom? Какая прекрасная And that шлока, boy откуда вы ее told, узнали? we got from Srila Vyasdev. И они сказали, Where is мы he? услышали ее от Ведавьяса. А He где он? told he is the bank of the Saraswati river. Он находится And на Bodrika берегу Ashram, he is living there. Сарасвати, в Бадарикашраме Then живет. Sukadeva Goswami went there И тогда Шукадев Госвами пришел туда, and Vyasdev told to Sukadeva and Весадев, Sukadeva told to Vyasdev, I got heard that slok from one woodcutter boy. Шукадев сказал, я услышал эту You can шлоку give that kind of от slok, этих мальчиков. this kind of knowledge, please you give me. Пожалуйста, дай мне еще это знание. Я I хочу am этого attracted by знания. that slok, Я hearing that очень slok. привлечен этой шлокой. And যা চেয়েছিলেন সেটাই ব্যাসদেব পেয়েছিলেন, তার ইচ্ছা ছিল তিনি ওই ছেলেকে শিখাতে। After that, Sukadeva, he told everything to Sukadeva Goswami, and Sukadeva Goswami was very pleased. И Ведавьяс And Vyasdev получил was Шукадева waiting. Госвами. Vyasdev was waiting, and who will distribute this Srimad Bhagavatam? Ведавьяс ожидал, когда And произойдет дальше who will процесс distribute широкого only without Sukadeva Goswami? Who will распространения знания distribute Шримад this slok? Without Бхагаватам, him it is impossible. когда настанет этот момент. You heard everything that when Parikshit Maharaj Дальше вы знаете историю, was что когда cursed by one Brahmin boy, Парикшит Махарадж был проклят and he was going to сыном die, Брамина notice и coming. But you remember, должен был our умереть notice will через not 7 come. дней. Parikshit Maharaj got that notice. Now, we will not get notice. We are not that kind of fortunate soul that we will not get notice. But Parikshit Maharaj got notice 7 days before. He will die after 7 days. And Parikshit Maharaj was very big king, you know that. Парикшит And he Махарадж was был большим very, царем, he was good большим devoted, good человеком. devotion of the Lord. Тем не менее обладал сильной And he преданностью Господу. He was the king and he is giving respect to all his public people who is living in his kingdom. Он очень уважал людей в своем царстве. And so many scholars, so many rishi, В его so many царстве жили munis, большое число they all муни, came and риши. giving so many. И когда это advice. случилось, то мудрецы начали давать ему And there are советы. all sampradayas. Они Scholars, принадлежали they к came, различным many сампрадаям, sampradaya they have. к Many различным scholars came, течениям. head of the sampradaya, head of their association, they came, everybody, that's meeting.
Мудрецы собрались After на that, собрании. the wheels of the Lord Krishna, Shukadev Goswami came that kind of meeting И in the по воле Parikshit Maharaj's Господа Savai. Шукадев Госвами The meeting также of пришел Parikshit на это Maharaj. собрание. Shukadev Goswami, his character is very adbhut, means strange. Strange was character is like that. He never saw anybody. He is never giving respect to anybody. Because he did not see anybody there. He came to the Parikshit Maharaj's meeting, not his wills, by the wills of Lord Krishna. Не по своей воле Шукадев Госвами туда пришел, просто такова And была Shukdev have no dress. задумка Then he always Господа Кришны. naked boy. Шукадев And like Госвами crazy был boy. обнаженным, он был And напоминал some of the young сумасшедшего. boy is teasing, yeah, some what is called Maharaj, মানে তাকে উত্তেজিত করার চেষ্টা করলেন like Махарадж, как he это was like по-английски. naked, and some of the young boy teasing, Какие-то Teasing, мальчики, teasing, мальчики teasing, дразнили его. teasing Or that making Shukadev fun of him. Goswami. Making fun of him. Huh? also. Making fun of him. Yes. But Shukdev Goswami never seeing that, Ну, Шукадев Госвами never никогда thinking who не is that. реагировал ни на что. and because and when Krishna pick up him, he is going that place. But when Shukadev Goswami entered to the Parikshit Maharaj's meeting, И когда Шукадев Госвами and пришел all на the это scholars, all собрание the Maharishi, Парикшита Mahamuni, Махараджа, то and все England, they Риши и Муни, они сразу же boys, поняли, because when кто этот мальчик, he как came его out from уровня. the mother womb and somebody recognized him, Его and they узнали, understood this is the son of Vasudev. все знали, что это сын Вьясадева. After that, his face also looking like Vasudev. Он также напоминал внешностью Вьясадева. After that, but he never giving any obeisance, any dandavat Но он pranam. никогда не показывал никому почтения. He has any anubhuti. Anubhuti means Как he has это no, по-английски? he has It's, any, experience or some kind of realization. not experience, but Потому like что у него не some было kind of никакого feelings. опыта реализации He has в no any этом feelings. отношении. Whom shall I give obeisance? Whom shall I give a dandavat? Он не понимал, нужно ли Nothing кому-то tells. выражать почтение или что-то That is so подобного many рода. scholars, Otri, Bojishto, Chabon, Sardan, Orostinemi, Bhirigu, Он Angira, абсолютно надменный Parashar, был. Vishwamitra, Parashuram, Indopramat, Shubho, so many. И многие Ostrish, Bhardas, мудрецы so many. присутствовали Daipayan, там. Vedabbas, Bhagavan Narad, everybody came. Even Narad Muni was there. Даже Нарада And Муни, his father Vyasdev also there. Ведавьяс также были там. И многие And Vyasdev's father Parashar also there. Парашар Муни. He was the very Все scholar, мудрецы Pandit, тех scholar, времен, абсолютно все собрались там. principal scholar. Самые There are выдающиеся so many ученые, scholars came in this, ведические meeting. ученые собрались and so на many kinds of это собрание. Rishi scholar. And somebody have like bearded man, like 5 foot beard. У Somebody кого-то 6 было feet, somebody 10 foot, 8 feet огромные, beard. огромные бороды, But Shukdev Goswami is 5-10 фут 16 years длиной. boy, and he Но was, Шукадев Госвами naked. был 16-летним and he has not seen any мальчиком, mundane абсолютно things. обнаженным, который And не Shukadeva видел, Goswami в কে его দেখে сознании не было ничего Parikshit Maharajকে мирского. বললেন, everybody told Parikshit Maharaj, you are very fortunate soul, И все сказали because Парикшиту you are Махараджу, meeting Vyasdev. ты очень son of the удачлив, Vyasdev, потому что Shukadeva сам Goswami сын came here. Ведавьяса пришел can на give наше you собрание. He can give you proper Он decision, может дать proper тебе things, he can give you only. правильное объяснение. And Лишь what только он decision? способен гармонизировать все. And what decision he will give, Shukadeva Goswami, we will respect that, we will follow that. То, что он All the скажет, rishis told. мы с почтением And then примем все, Parikshit что он Maharaj, скажет. he gave an ashun to Shukadeva Goswami. И And Shukadeva Шукадев Goswami not giving any Госвами respect to anybody, and he's sitting there. дали место на And his Вьясасане. front, he saw only Parikshit Maharaj is there. He did not see anybody. He Он не said, видел so many никого, rishis помимо are there. Парикшита Махараджа, на этом собрании. But after that he saw that. And after that he asked and understood that who is there sitting.
Позднее он Father, увидел всех grandfather, остальных и and понял, Narad где он Goswami also there. находится. Он увидел своего отца, And Нарада, after that, Весадева, своего Parikshit отца Maharaj Весадева, Нарада и других. doing his puja to Shukadev Goswami, Парикшит and Махарадж asking предложил him, пуджу Шукадеву Госвами please give и some mercy сказал: and please tell пожалуйста, дай something. мне How некую I can, милость. Расскажи мне, how can I get, please, how can I get happiness? как мне обрести How can I get счастье, happiness? How can I overcome that kind of mundane things? как мне Tell me. преодолеть আমার কিসে ভালো হয়? мирское How заблуждение. can be good for? Everybody is giving respect to you. Все выказывают And тебе огромное please, почтение. কৃপা করে, please tell me, what is the Пожалуйста, সাধ্য будь বস্তু? милостив. সাধ্য বস্তু means, what is the? কি মহারাজ, এগুলা ইংরেজি Goal. ঠিক পারছেন তো? Как это будет? Ultimate goal, Maharaj. What is Yes, ultimate ultimate goal? goal, সাধ্য Да, বস্তু. поясни мне, пожалуйста, в чем высочайшая цель моей жизни. And Parikshit Maharaj И Парикшит Махарадж heard that, and he, Shukadev Goswami heard that, and Высказал Shukadev Goswami эту told to просьбу, Parikshit Maharaj, আপনি Shukadev ভালো Goswami অন্বেষী। অন্বেষী сказал: means, you are very searcher. You're sincere seeker. Вы, The sincere searcher, Парикшит অন্বেষী. Махарадж, вы подлинный искренний искатель. You are hearing your question, I am very pleased. Я очень счастлив услышать такой вопрос от вас. I am very pleased to hear that. Not necessarily asking so many questions. Нет необходимости задавать кучу So many вопросов. questions, but answer is only one. На многие вопросы есть всего лишь But один not ответ. necessarily so many answer. Answer is only one. И ответов не нужно так много. Ответ на все Shukadev Goswami один. told, not necessarily so many questions. Не нужно not задавать necessarily so много many вопросов, не надо давать много Question is ответов. one, answer is На one. самом деле есть только один важный Question вопрос is и one, один answer is важный one. ответ. We are seeing the mundane world, there are questions asking so many. Мы видим, что So в many этом asking so материальном many мире questions. столь много вопросов звучит. Because their attachment with the material attachment, they're always thinking about the fact Материальное that they're asking so many questions. окружение порождает But все you are эти asking only бесчисленные one вопросы. question to me. That is the Но five ты things. задаешь мне только один вопрос, и это прекрасно. Это прекрасный That for вопрос. that is that sloka, Bhagavatam second, দ্বিতীয় খণ্ড শ্রোতবাদ তিনি রাজেন্দ্র নিরাং সন্ধি সহস্র অপশান্তং গৃহীষং গৃহীতমাদং। যারা নিজে দেখেননি তারা হাজার হাজার প্রশ্ন করেন। This means আমরা কে বা কি করে দিচ্ছি, what we are, what is our activities, what will be future in our life, and how we Чем нам this kind of необходимо activities, how заниматься? can get the relief from that kind of things. Каким будет наше будущее, как That is оно приведет Atma-tattva нас knowledge. к высшей Transcendental цели. Что такое Who cannot, did трансцендентное not see знание? anything, they are asking so many questions. Кто не понимает How I earn трансцендентного the money? знания? Они How I задают maintain the миллион family? вопросов. Как Try so many заработать things I am doing that. деньги, как поддержать In this семью, way- как жить в этом мире. In this way, we have to understand Srimad Bhagavatam, that is main things. Atma Ramarcha Munaya Nigranta Purkrame, সেটা সেই Srimad Bhagavatam, if you read that Srimad Bhagavatam, Nigama Kalpaturul Vitam Phalang, Sukha Mukhamaditam Sanjumitam, Pivatam Bhagavatam Rasamalayam Muhurang Rosika Bhubang Bhabuka. That is main things. Atma Ramarcha Munaya Nigranta Purkrame Kulbandho Ittikim Bhakti Metum Guno Hari. This is very interesting thing from that Further Srila Siddhar Maharaj writing. That's meanings of the Gayatri mantra. Gayatri Murulishta Kirtanang Dhanang Radha Padang Dhimoni. Шривасвар Махарадж очень Radha интересно Padang Dhimoni поясняет means значение the Гайатри blood of Sri мантры. Krishna without Радхаватам Дхимахи означает, glorification of Radharani. что Кришна Кришна telling воспевает только Only славу blood, Шримати what Радхарани. telling? И Only больше the, ничего, кроме этого. only the Единственное, о чем поет glorification лирика of Srimati Кришна, Radharani. это Krishna's fruit воспевание always telling славы the Шримати Радхарани, glorification of Srimati Radhika. воспевает качество Шримати That is the Радхарани. Guru Maharaj, Siddhar Maharaj told that in the meaning. Такое объяснение Krishna дал is Шривасвар the- Махарадж. That's কার পূজা আমরা করব? Whom shall I worship? শক্তি আর শক্তিমান। কৃষ্ণ হচ্ছেন শক্তিমান। শক্তিমান means Maharaj. And Radharani হচ্ছেন শক্তি। He is the source of all energy.
Кришна Radharani Шактиман, Shakti. источник всех Radharani is энергий, energy, yeah? и Радхарани это энергия. Yes. And Srila Guru Maharaj told everything like that. Шрила Гуру Махарадж From Guru Maharaj дает эти told everything объяснения like that. детальные. Very nice things. Sabai pungsang paradharma jato bhakti radak saje ahaitikya priti hatta jayatang suprisan. That is, Srimad Bhagavatam told that. Very nicely. I am telling very short way. Я And вкратце from рассказал, Gurudeva's lecture, today пересказал лекцию books Гурудева. come from Bengali. Some English lecture coming translated from Bengali. Сейчас English to Bengali. лекции, некие лекции Гурудева с английского переводятся Correction I на make. Бенгалии. Меня попросили взять некие коррекции, откорректировать. Very nice. Another things Еще одна I'm вещь. seeing here. Okay, keep it. Okay. Any other question? Хорошо, а есть ли еще I'm вопросы? asking now question. What is your money question? Какой ваш вопрос? Yes, Я Maharaj, хочу you услышать, have какой a ваш few вопрос. questions now. The Да, есть first несколько one comes вопросов. from Первый вопрос Colombia. из Колумбии, Haridasi. Харидаси. I told on question and on answer. Я говорил вам об одном вопросе, об одном ответе. But you have many disciples here. Surrender to the Lord and surrender to the Lord. You have all faith. You are giving everything. Laj, lajja, bhai, everything. You have to surrender. Необходимо I, полностью everything, предаться Господу. everything. What is Со fear, всеми, everything. со What is всеми your своими ego, everything. страхами, You с give нашим to the lotus эго, feet со of всем. Все Lord это нужно Krishna, предложить лотосным стопам or Gurudev Господа, everything you give. лотосным стопам Гурудева. Dhanavad Все Srila отдать. Да. Janardhan Maharaj, I am very happy to see you. Дандават Шрила Please accept my Махарадж. humble obeisance. Очень рад видеть вас. Примите, пожалуйста, Srila мои Ashram Maharaj, Dhanavad. Дандават Шрила Джанардан Махарадж, Шрила Ашрам Махарадж, Dhanavad Дандават. Srila Ashram Maharaj, I saw you. Я вас вижу. Ashram Maharaj. Как вы поживаете? Dandavad Maharaj. Dhanavad Srila Dhanavad Ashram Maharaj, Maharaj. Dhanavad. Please accept my humble obeisance. Пожалуйста, примите мои Maharaj, скромные поклоны. see who Yeah. we have here. Махарадж, Maharaj, смотрите, see. кто у нас тут есть. Oh, We are at the temple Мы в храме сейчас. in Veracruz. Веракрус. oh. Gurudev. О, Гурудев. Okay, Nandar Nandan. Sri Sri Guru Gauranga Gandharva Nandar Nandan. Sí, aquí están Maharaj. Шри Гуру Гуранга Ганхарва Нанданандан. Vivo y a todo color. Okay. Yesterday we celebrate their Вчера мы installation праздновали ceremony, their appearance. День Okay, установки 13th, божеств. 13th anniversary. 13-я годовщина установки божеств. Prema Tarangini, Devidasi. Aquí está Nayana Sundari, Devidasi. Y aquí están todos los devotos. Escuchan. Listen to the Антон class. Махарадж представляет преданных, говорит, что мы слушаем ваш класс. Dasi, Dotamana, Srivas Prabhu, Murari, Mohan from Venezuela, Gopishwari, Padmavati, Parama, Priya, and all the devotees, Madhavi, Amalavakti, all the devotees. Very nice, very nice. Очень здорово. ¿Dónde está Madhuchanda? Madhuchanda. Madhuchanda. Dandavad, Dandavad. Devika. Devika, from that country. Okay. Syamanalini, Praneshwari, Priyeshwari, Amritananda Prabhu, Atula Krishna, Premalatika, Raghunandan Prabhu, aquí tenemos a Raghunandan, Raghunandan, yes. О, Рагунандан, да. Jivanananda, Arjun Prabhu, Very nice. Здорово, здорово. Very nice. So we are all hearing here. Dandavad, Dandavad.
Anu Krishna Prabhu, our head Pujari, Это наш the главный head Pujari пуджари, of Sri Sri Guru Gauranga главный Nanda, пуджари. Gandharva Govinda Nanda Nandana Ji ki Jai. Dandavad, very nice. Здорово. Okay. Okay, question from where? Yes, Maharaj. The question is from Colombia. Haridasi Daily Dasi from Харидаси Medellin. Даидаси из Медellин, Dandavad Колумбия. Gurudev. Дандават Гурудев. Is there a difference Есть ли between the разница Gaura между Nityananda deities in Гаура Ekachakra, Colombia and Venezuela? А есть ли How разница can we между understand this? Гауранитянанда How в can we Экачакре, understand Венесуэле и Колумбии? И как нам понять Is there a разницу? difference Если она between есть. the deities in Ekachakra, Colombia and You Venezuela? not to see the difference. Не нужно видеть никаких различий в Not этих to see any божествах, difference. Lord is everywhere. потому что Господь везде, Not to difference see anything. не Okay. нужно видеть никакого различия Not to там. see any difference. Okay, not to see any difference. And we are feeling that kind of things. Gauranga's mood, Nityananda's mood, Krishna's mood, always we are seeing that Krishna is coming. Many ways is coming in this world, Господь, Кришна, everything coming from the Lord распространяет Krishna, себя во множестве форм в этом but мире. not Все to see исходит any из Него. difference from there, Но не okay? нужно пытаться Not to находить see какие-то any различия. difference there. Understand? But everywhere not to seeing this mundane way, not to seeing the material way, Не нужно you материальным have to, видением everything you пытаться have to увидеть see the какие-то transcendental различия. way. Нужно That is все the пытаться necessary. видеть в трансцендентном See that. свете. Understand? That is too necessary to see that. You have to see in this Трансцендентное way. видение необходимо. Understand when Sanatana Goswami Когда Санатан Госвами becoming very old, составился he cannot parikrama, и не мог уже совершать Гири-Говардхан. парикраму вокруг Гири-Говардхана, Giriraj, he cannot make parikrama Giriraj, very old. когда он стал Вот да, старым, Рупа не смог Госвами обходить Brought on piece of Гири-Говардхана. Giriraj Тогда Рупа told Госвами him, принес ему камень с холма and Говардхана, keep him in front of him and you tell поставил him перед how ним и many сказал: times you want to parikrama here in your room. пожалуйста, совершай парикраму вокруг этой That is Гираджа Шилы, и сколько раз Understand. обойдешь, это будет But обходом not to вокруг see any difference. всего холма, поэтому When Gurudev is они не America, that is отличны, Gurudev. не When нужно Gurudev is Brazil, he is Gurudev. When he is in видеть India, he is различия. Gurudev. Когда Гурудев в Бразилии, это Гурудев, когда Understand. Гурудев в Америке, это Гурудев, когда Not Гурудев to в Индии, see это any тоже difference. Гурудев. Не нужно видеть между ними различия. Understand? Sometimes Gurudev is not India, is not getting so much arepa, but he is Иногда Mexico, Гурудев не в Venezuela, Индии, он Colombia не ест getting arepa. много арепы, да? Right? Same Gurudev. Он другие продукты Understand. ест, да, и общается с другими людьми, но это тот же самый Гурудев. But sometimes Venezuela is not getting rice always. В Венесуэле не всегда ему предлагали рис, But here но он был Ekachakra счастлив Nityananda там. Prabhu is getting always rice. В Экачакре He is also Гора happy there. Нитянанда Прабху принимают рис, Understand? подносят рис In всегда. this way you have to see that. But Gaur Krishna bhed nahi. Gaur Krishna is not difference, not to see anything. Гаура и Кришна — это одно целое, не нужно видеть между Not ними you также see any разницу. difference. That will be offensive. Это будет оскорбительным. Any other? Yes, Есть Maharaj, еще this вопросы? time from Venezuela. Из Венесуэлы также вопрос. Back in Torricelli from San Cristobal,
Dandavad Srilacharya Dev, how can we understand why COVID-19 is happening? What is your opinion? Каково ваше мнение? It is in this age of Kali or 100 years, every year, that is so many disturbance, so many things will Регулярно come. случаются какие-то беспокойства. Это предсказано Писаниями. Anyhow, so many bad things in this world happening. Много неприятностей, плохих вещей, плохих явлений случается в этом мире. Кришна хочет чему-то научить нас. Who is not following proper Krishna Тот, consciousness, кто не следует его путями сознания Кришны, they are staying, they are running like you, they are running like cats and dogs. тот, кто ведет жизнь кошек и собак, Cats and dogs like they are using, like they are enjoying their life like dogs and cats and наслаждаются своими жизнями, примитивными удовольствиями, they подобно have no any кошкам и feelings, they have собакам. no time to Люди, у respect которых sadhu, they нет have no time to времени и желания выказывать proper почтение святым людям, following the садху, Krishna consciousness. следовать божественному сознанию, сознанию They have no Кришны. deep feeling. У них тех, у кого нет All the big scholars, big глубоких rishi, чувств, big sadhu, all the Vedanto, all которые the не почитают Риши, scriptures, Веды, Srimad Bhagavatam, Веданта. all the telling about the devotion of the Lord Krishna and how he is telling. Писания говорят о We преданности have not paid Кришне, for that. We have not reading for that. We have no time to read for that. но We are always у нас нет времени читать, always нет thinking желания for our следовать. body and Мы everything. думаем только о своем теле, And о Krishna своем is showing that. пропитании. И Кришна показывает, That's big doctor also diet. показывает нам Big Мы знаем, personality что diet даже here in this mundane world who is большие very личности, proud большие for доктора, their education. So many people died большие in this образованные world. люди, все они умирают. For that, only little virus, Какой-то незначительный вирус they can мы не способны demolish their победить. all ego. Микроскопический вирус может They have to разрушить necessary for deep эго, feeling for the Krishna consciousness. эго It is больших necessary for людей. deep feeling for them. Поэтому вирус For необходим, that, чтобы they should understand. к людям пришло некое So понимание many всего people have этого. ego, so many people have, they are proud of their money, they are proud Столько of their cars, they множество are proud of людей their home, очень they are гордятся proud of своим their wife, домом, they are proud of their положением, husband, they are proud of their мужьями, mother, parents, женами, and children. гордятся детьми, своими достижениями. But У людей it такое is большое very эго. difficult also. It is how many percent people coming to the Krishna consciousness? Very Но few. кто из них приходит Not к сознанию 0.0000, Кришны? not 1% Очень in this world coming to незначительный Krishna consciousness. процент. And they are not thinking about these 0,0001%. higher things. Они не What is задумываются о the чем-то высшем, о высоких original source? реалиях. Они What не is the задумываются, whole things? откуда все берет начало, What is the real wealth? что подлинное And богатство, they are чем подлинное богатство Coming to the человеческой all of the жизни. foreign country, coming from India. And some Indian foolish people, they are going to want to go to the foreign country for some dollar. Глупые индийские люди They are отправляются, going for searching for dollar. гонятся за Some долларом, of the good отправляются scholars, good Vaishnavas, good в high другие quality страны Vaishnavas, they went like our поиске Gurudev, денег. like Sri Bhaktivedanta Но в Swami Индии Maharaj. столько много садху, наш And they are Гурудев, distributing Свами the Махарадж Indian и wealth так all далее. over the world. Они распространяли And they are- индийское богатство, If это they самое getting духовное that kind of послание за taste, if they are границей. feeling that kind of taste, Но they will если у leave their людей ego будет they will leave вкус their pride and духовному, everything, они оставят and they свою will гордость, surrender to the эго properly и to the Lord. предадутся Господу. Understand? Поймите, But they are not feelings like that. но у людей нет этого чувства, For не that Krishna возникает. is, by the wills of Krishna, some pandemic situation also И coming поэтому in this по воле automatically Господа lockdown, all Кришны stop, all everything, эта all everything, пандемия all close everything. появилась,
все All закрывается, close everything карантин. through Srimadum Bhagavatam. If you got it, you will got real happiness. Но если You мы will got real happiness. прочтем Your Шримад hunger Бхагаватам, мы утолим свой will be подлинный голод, finished. мы испытаем You подлинное got счастье. proper taste you got through Нам reading Srimad нужен Bhagavatam. подлинный вкус, мы можем обрести его, And читая through the lecture of Бхагаватам, Guru Maharaj, Gurudev, and благодаря what they are лекциям telling. Гурудева, Шрила Шидхара And your Махараджа. hunger, your all kind of Наша feelings will жажда, be removed, all kind of material, bad наша material, материальная bad elements will be жажда, removed from все you. наши материальные But always пороки, we все want это mercy, устранится. mercy, mercy. Мы говорим милости, But we милости, have дайте no нам place to милости. give that mercy. Но We мы give some к place for the неправильным, Lord. к неправильным местам обращаемся за этой Our милостью. Нам нужно heart, молиться our mind, Господу all о милости. everything in full of them, all material desire. Kono Kamini Pratishta. Гурудев и Господь That is ladies, способны that is wealth, and that is name and fame, all are the full of these. очистить Our нас heart, от mind. всех But we are not материальных и keeping some нежелательных small place явлений. for our Gurudev. Нам We are нужно not лишь keeping оставить some small небольшое место для honest нашего place Гурудева for в our сердце. Gurudev. Хотя бы We дать not ему keep небольшое honest place for место the и Lord. хранить там Who is Господа и giving Гурудева me в своем this birth, сердце. and who I am. Господа, который I дал am нам это рождение, это положение. Rongshi, the part of a part and parcel. Мы очень Part and ничтожные. parcel of his, Мы from him, from his absolute. мельчайшие That частицы feelings абсолютно. we are not coming. We are thinking we are the Но body. к нам не приходит We are это чувство, feelings что мы like that. частицы абсолюта. Мы And думаем, that что kind мы of тело. pandemic situation is Это giving, coming, бренное тело. remembering. Поэтому эта When we are ситуация с пандемией, so much она austerity для getting, того, чтобы напомнить so much нам austerity все getting in эти this kind of situation, that time истины, thinking, oh, чтобы через страдания люди смогли О, задуматься над этим и понять, Krishna, oh Lord, oh что мы this, oh, взмолились: «О, Кришна, о like Господь, this, why we are suffering? почему мы Why we страдаем? finish this kind of thing? Пожалуйста, помоги нам, закончи kind of наши feelings, страдания». Чтобы такие чувства пришли к людям, необходима эта ситуация. Sudha Krishna Prabhu, how are you? Шуда Кришна Прабху, как вы? How is Sweden? Как там Швеция? Maharaj. Данават okay. Махарадж. Dandavad Second Prabhu, wave. you are okay? Yes, I'm fine. В порядке? I'm doing all right. Да, да. Second ну, всё wave хорошо. COVID coming to Europe. Second wave coming. So a little bit restriction in Sweden, but no Опять lockdown. есть ограничения, Okay. вторая волна коронавируса, но I нет heard London is карантина, locked down. нет такого сильного Yes, карантина, как I был. think Я this слышал, close. что в Лондоне, в Ireland, Лондоне lockdown. I know. карантин. Да, да, я слышал также, что в Лондоне. Dandavad Maharaj. Дандават Махарадж. Дандават Dandavad, Махарадж. lockdown, London. В Лондоне у No, вас там как? from Есть Thursday. карантин? From Thursday we'll have 1 month lockdown. О, у нас будет с четверга Again. месячный карантин снова. So restrictions. No many, Ограничения. we cannot allow many people here in the temple. Поэтому мы не можем Программа. собрать не сможем собрать на But we программу will много continue людей в doing our храме. program here. Dandavad Maharaj. Дандават That's it. Махарадж. Yeah? Who is taking prasadam in the behind? А кто там сзади просад принимает? Krishna Vinodini and Krishna the Vinodini. English teacher. Она учитель английского. Nisha, the daughter of Satish. She's giving them English classes. Yes. Dandavad. Sachi They- Devi. Сачи Деви? Yes, Maharaj. Да, Махарадж. Sachi Devi, how are you? Как вы? I'm all right, Maharaj. У меня все в порядке, Very Махарадж. nice to see you. Я очень рад вас Yeah, I'm видеть. very happy to see you. I'm getting a bit old. Я уже старею, видите, но тем не менее все в порядке. Everybody will be becoming old. Каждый Yes, состарится. Maharaj. Да, Махарадж. But, dealing with it as good as I can. Okay. Happy to see you, so you look so well, Maharaj. Но вы выглядите Окей. прекрасно, Махарадж. И мы будем продолжать, покуда у нас есть And here силы. is Dauji. Махарадж. Come here, Dauji. А здесь Dauji has Дауджи come также from есть. Colombia to offer some services. Дауджи приехал из Колумбии, чтобы... Gauri. Dauji. Дауджи. Oh, Чтобы Dauji здесь- Maharaj. Чтобы здесь совершать служение. О, Дауджи Махарадж. Дауджи Махарадж это Дамодар божество brother. есть. Такой. You know Ты what is брат the Дамодара, Dauji? да? Да. Ты знаешь, что такое Дауджи? Okay.
Señor Krishna decía al señor Balaram de jóvenes, de pequeños. Преданный объясняет на испанском. Yes. Nickname Dauji means Dauji is Balaram. Да, Дауджи это Баларам. Dauji Maharaj Balaram. Elder brother Maharaj. We call elder. Старший брат Махарадж, подскажет Шанта Махарадж. В переводе на английский старший брат Дауджи. Okay, Maharaj. He is a disciple of whom? He is disciple of Gurudev. Он ученик Гурудева. Srila Govinda Maharaj given the name Dauji Maharaj. Шрила Говинда Махарадж назвал его Дауджи. Yes, Maharaj. He said that Srila Gurudev gave him that name, or kept that name. Damodar is my disciple. Okay, any other question, Praneshwari? Пранешвари, есть ли еще Yes, вопросы? Maharaj, this time the question is from Colombia. Да, на сей раз вопрос из Колумбии. Royal Govinda Даял Говинда. from Colombia. Из What are Колумбии. the rules for wearing a tulsi kuntimala? Есть ли Can какие-то anyone правила use it? для ношения туласи и канхимала? Может ли каждый носить их? Anyone? Without initiation? Это даже без посвящения? Huh? Да, каждый может носить, даже без And посвящения. someone Да, не проблема. Non-devotee can do that, no problem. Tulsi Mala Даже- anyone can wear. Любой может носить туласи малу, даже не преданные. Tulsi Mala anyone can wear that. It's good for him. Это будет благом для любого человека. But even if they commit offenses or eat meat, А и даже если они совершают оскорбления или и едят мясо, But if they are eating meat, but some Tulsi Mala is wearing, and their offense will be little less. если люди едят мясо, And they но will think also. носят They will, туласи, их they will be afraid оскорбления because they are будут thinking we не are так wearing сильно the Tulsi зачитываться. Mala, and they will be little afraid to make offense also. Они будут памятовать о том, что... Пусть они памятуют о том, что носят туласи малу и будут в таком India, so сознании, many people are что wearing дышать tulsi будет mala. меньше They оскорблений. are not the disciple of, they are not initiated. В Индии много людей, So many даже не people wearing the инициированных, tulsi носят mala. туласи малу. Divya Shakti Didi, how are you? Дивья Шакти Диди, как вы? I'm doing okay, Maharaj. Dandavad, Я в порядке, Махарадж. Dandavad, Dandavad. Thank you. Дандават, Махарадж. Nice to see you. Subhashini Didi, Actually, Ireland, yes. how are you? Шивасини Диди, как вы? Dandavad, Maharaj. Yeah, I'm very well, thank you. Я в Some порядке, lockdown is Махарадж. there, Ireland. У вас в Ирландии там также карантин? Да, да, в прошлой неделе полный And 1 month. карантин. На месяц? Well, they said 6 weeks. На 6 недель они сказали. 6 weeks and 1.5 months. 1,5 месяца, можно сказать. Да, Махарадж. Good to see you, Maharaj. Очень рада видеть вас, Thank you so Махарадж. much. Спасибо вам. Amalendu Prabhu is here today Амаленду Прабу здесь сегодня? from Russia. Из России. Dandavad. Дандават. Gaurangi, Гауранги, how are you? как вы? Dandavad, Tanashila Gurudev. Дандават, Шилгурдев, я в порядке.
Tanishta is okay? Даништа в порядке? Yes, she's okay. Да, мне все You have хорошо. contact with her? Maharaj, Dandavad. Да, я здесь, Махарадж, да, давай, всё в Okay. I'm порядке. always here. Я всегда здесь. Okay. Хорошо, хорошо. Thank you. Спасибо вам. Okay, any other question? Хорошо, есть ли еще вопросы? Yes, Maharaj, this Да, time Maharaj. from Venezuela, На этот раз from из Венесуэлы, Ramakaruna. из Jai Рамакаруна. Gaurangadas, Джай Гауранга, he да, asks, спрашивает. Dandavad, we understand Dandavad. that the Vaishnava Pratishta is Мы the fame понимаем, that что comes to the devotee for his Вайшнава practice. Пратиштха But это apart from слава. that fame, one has in his heart desire to obtain fame. So how to use our desire for fame in service? Немножко не You понимаю, have to, как использовать наше that желание для somebody got the служения. Vaishnava Pratishtha, you have to respect that, Если у кого-то есть Вайшнава not to be Пратиштха, envious. необходимо выказывать Another way, этому почтение, It's coming не to yourself, завидовать. you always Но если Вайшнава giving Пратиштха that приходит к Pratishtha вам, in the lotus feet of your Guru. Пратиштху это нужно предлагать лотосным стопам своего гуру. When somebody is giving you garland, Если you кто-то will предлагает think вам that, гирлянду, oh Jai Gurudev, I am giving that мы думаем, garland вот to Джай your lotus. Гурудев, Гурудев, я предлагаю тебе, твоим стопам You эту remembering гирлянду. your Guru. Нужно But through помнить your всегда Pratishtha, if you о гуру. thinking your Pratishtha, you are getting Pratishtha through, you are becoming very fat, Если мы принимаем very Пратиштху, мы then становимся maybe your толстыми и mood will тяжелыми, sink. и мы просядем таким образом в своей Пратиштхе. Very nice example, Maharaj. Vishnu Pratishtha tate karo nishtha. But that Pratishtha is coming to you, you always Когда Пратиштха very приходит к нам, concerned. всегда нужно отстраняться от That нее. is called Acharya Abhiman. You have to avoid the Acharya Abhiman. Нужно сторониться Ачарья Абхимана. Ram Ratan Prabhu, how are you? Рамратан Прабhu, как вы? Ram Ratan from Malaysia. Рамратан, Малайзия. Dhanavad Gurudev, I'm fine. How are you? How is your health? Как ваше I'm health, my здоровье? Я в health порядке, is good. Махарадж. Как ваше здоровье? Мое здоровье хорошо. Спасибо. Vishnu. Вишну? Oh, Hello, Vishnu. Вишну? Nandor Maharaj. Дандават Махарадж. Where is Ram Rai? Где Рамрай? Hare Krishna Maharaj. Ram Rai. Харе Кришна Махарадж. А, Рамрай тоже здесь. How are you, Maharaj? А вы как, Махарадж? I'm fine. Я в порядке. Very nice to hear that, Maharaj. I Очень missed рады some. Where слышать is your, это. Мы здесь, да. where is да. your father? My father Где ваш is отец? busy at the moment. О, он занят сейчас. Busy Oh, for he's what? here. Maharaj, Dandavas, А, Maharaj, вот он, вот Dandavas. он. Дандават Махарадж. You are Дандават. busy for what now? А Eating? чем вы там заняты? Едите? Yes, Maharaj, just came after work. Да, только I вышел с have работы. some donation, Maharaj, for you. I have Yes. saved some money Некоторые for you. пожертвования для вас мы and then some кое-что customers coming, so they сохранили, also giving some сберегли donation. каких-то денег. So total, I might send some money to you И пришли for люди some послушать. service. Некие люди пришли Okay. послушать тут, что мы рассказываем. How are Мы you, тоже Maharaj? пожертвовали, мы Okay. тоже хотим I'm fine. пожертвовать Thanks, деньги I'm вам. fine. Dandavas, Maharaj. Как вы, Take Махарадж? care, Как Maharaj. вы Dandavas. поживаете? Я хорошо, я хорошо. Yes, any other question? Хорошо, есть ли еще вопросы?
Yes, Maharaj, Да, another Maharaj. question from Colombia, Из Колумбии. from Paipa, Из Пайпы. Nityananda Ramdas. Нитянанда Dandavad Рамдас. Srila Дандават Шилачарья Дев. What are the most important aspects on the path to Каковы devotional самые главные service to аспекты на Srila пути Gurudev? преданного What are the служения? most important aspects on the path to devotional service? Каковы самые главные аспекты на пути преданного служения? Кажется, такой был вопрос. Actually, Gurudev always to everybody is Sankirtan Yagya. Гурдев всегда говорил, Sankirtan and what is appropriate. What is appropriate что мы всегда This совершали service. Харинам Санкиртану и совершали служение, которое Gurudev giving необходимо an в тот или example to иной me. момент времени. Like Гурдев Gurudev, дал мне такой пример, привел мне такой пример. Gurudev told you put on bulb, there are some light bulb or not working his room, and you Если can, есть he лампочка в can, he комнате, но told не you, you светится, put on, why not bulb is not working, maybe bulb is fused, и you can Гурдев put the new bulb, and you are говорит, going to start to that job. Immediately Gurudev told, oh, please give me 1 glass of water, I am very thirsty. и Гурдев говорит, что And лампочка не работает, what можешь is the заменить. necessary, you can have to А think потом that. и вы начали Yourself, you менять have to лампочку, think и that Гурдев what is the говорит, main necessary. я хочу очень пить, пожалуйста, The дай мне bulb is воды. putting И necessary or какое giving water служение is более the важно, заменить first thing. лампочку или дать Then Гурдеву you have воды? to understand that yourself, consider. Поэтому Then you have to consider that слуга first в water этом I gave, случае должен then I подумать can put bulb сам, later also. какое служение в данный момент Understand, более that is, важно. you can Наверное, harmonize надо with дать this kind of Гурдеву situation. сначала воды, а потом я заменю Understand. лампочку. But Chaitanya Mahaprabhu's service is Sankirtan Yogis. Служение Шри It's very Чайтанья important. Махапрабху, это с Харинам Through Санкиртана, Sankirtan you очень can важное service to the служение. Gurudev. You are Это making также always служение glorification of Гурудеву. your Guru. You are making glorification of your Guru Varga or Gurudev. Прославлять That's why Гуру, you Гуру do Варгу. that. And through your service, even a small service, Даже незначительное even little служение, service, you небольшое can make happy служение your Guru. может доставить счастье Through нашему your Гурудеву. little service. Даже небольшим But what служением. you will do through your heart, Если мы делаем это through your своим heart you сердцем, will do, that is good for you. все, что проходит через наше сердце, Through это your очень heart. благоприятно для нас, для нашей практики. Or in your heart, if you do, that is very nice. What you do, properly do. Что вы не Understand, делаете, you- делайте это, Distributing the делайте это prasadam, you хорошо. will proper distribute the Если мы prasadam. распространяем просад, You will- то мы должны это делать When you will sing the song, старательно. you will Если мы learn поем meaning of песню, the song, and then you will get the Мы taste of the должны meaning. понять, в And чем you can смысл этой easily песни, you can чтобы understand мы what is the meaning of the почувствовали song. смысл этой песни, Song, sing, вкус song. этой песни. What is the meaning of the song? Не Then you просто can петь, understand а it. понять смысл, For вкус that- этой песни. This way, you can happy your Guru И through your этим мы service. принесем счастье нашему Any Гуру, kinds of нашим service you служением. can. Мы можем Gurudev выполнять is любое watching служение. always to you. Гурудев всегда Gurudev следит always за thinking нами, for you. смотрит на нас, Then думает о нас. how you will be a good personality Он and видит, good proper person for your service. Gurudev always как мы- think for that. он хочет, думает, Understand? Yat как will нам, be like Chatuk Pakshi. You will как thinking. нам сделать, как You сделать will нас более always квалифицированными will be для waiting нашего for служения. raining. When the raindrops will птица come шепота. from the sky. Она всегда And you ждет will always wait только for that дождя, только wait дождя, for только that, воды с неба. Так и мы должны ждать. instruction for the service. Мы всегда When is должны waiting, that is ждать necessary to wait for that. указаний для Anchoring служения. position like this. Мы должны с жаждой ждать служения, указания для служения.
Maharaj, is that Chatak bird is now also sometime visible? Эту птицу такой она существует где-то в Индии? В каких Кришнанагар. местах? Да, в Кришнанагаре, например. This is the Krishnanagar. ইংলিশটার নাম জাতক পাখির ইংরেজি নাম কি? I have to check, Maharaj. Как Check, Maharaj. что-то Гурдев про Чатаку на английском спросил, наверное, как Чатака переводится на английский. Oh. There is the knowledge pied crested cuckoo. Кукушка, это разновидность кукушки. Acharya Ratna, how are you? Ачарья Радна, как вы? Hi, Gurudev. We are very fine, Gurudev. Мы в We're trying порядке, to do some Гурдев. service to your feet. Пытаемся совершать служение вашим стопам, Гурдев. And Srila Acharya Dev, they are translating. Они переводят, они это переводят. Oh. See. Other 2 days of lockdown. Okay. Acharya Ratna is translating Acharya because Ratna Lakshmikant is переводит. not here. То, And что they are Лакшмикант writing on the не с нами chat сегодня, он everything сегодня that you пишет say в чат. very fast, very nice. В чат переводит ваши слова. What happened to Do you have Lakshmikanti? time for one more? Lakshmikant today start working. А Лакшмиканти сегодня Yes. начала работать. কি দয়াল বাবু? ও দয়াল নিতাই বাবু। Даял Нитай Прабhu. Дандават Махарадж. How are you, Maharaj? Как вы, Махарадж? I'm fine. В порядке. You are okay? А ты как? Yes, Maharaj. Да, я Now так. school is open? No, it's closed. 2 Oh, months. 2 months. А школа открыта? Нет, закрыта на 2 месяца. That is no winter, no winter in Singapore. У вас там нет зимы в All Сингапуре. summer. Всегда, да, нет, All только summer. лето, только лето. All time using the AC? Maharaj, tomorrow is my birthday. Please bless me. Завтра мой день рождения, but Махарадж. happy birthday, Пожалуйста, Dayal Nitai. благословите меня. Да-да. С днем рождения, Даял Good. Нитай. Very nice. Good. Very nice. Krishna bless you. Кришна благословит тебя. Yes, last year Good. celebrated in Vrindavan. Okay. Rasam and sometimes dosa. In the restaurant making dosa, Yes, Maharaj. in the Gokul, Yes.
One day you should come, Maharaj. Yes. Вы должны I'm приехать very- к нам, Махарадж, I'm однажды. very eager to take the dosa. Да, я очень хочу приехать к вам отведывать досу. Перед этим Гурудев что-то спрашивал, о том, Not что plain dosa, нет, masala как dosa. раз какие-то блюда. India is some places making dosa, but there are making the dosa with onion garlic. Дошу готовят в Индии, Masala dosa в making некоторых very местах, но difficult. с чесноком и луком. Хорошую дошу в Индии трудно найти. Okay, any other? Хорошо. Last Если question. еще последний вопрос какой-то, Махарадж? Yes, Krishna Keshav. Да, Tell Кришна me. Кешава, скажи Please forgive вопрос. my offense for asking this, Пожалуйста. but is there any way we can sing the Damodar Astakam? Простите мое оскорбление, за то, что я Дамодар Аштакам, спрашиваю, you но have to можете ли sing. вы спеть Now we Дамодар have to Аштакам? sing. I will sing. Ты хочешь спеть или я спою? By your grace, Okay. По Okay, вашей bring the милости, Mridanga Махарадж. Kartal. One Да. song I will sing. Damodar Да, Astakam. хорошо. Yes. Принесите Мридангу Караталу, споем одну песню Дамодар Аштаку. Damodar Astakam. Morning time eating koi and lunch time taking the rice and only dalma, dal with some pumpkin making. Only this lunch. And night time chapati and with some sugar free taking. Gurudev told 3 days we should do that. 3 days we should follow. Гурудев объяснил, Because что some places making 1 month. на many протяжении foreign 3 devotees дней are- какая-то they are not диета, которую рекомендовал Шрила Гавиндра habituated Махарадж, on things, точнее какие-то only блюда, dalma and rice. 3 дня. Ну, к And сожалению, morning не time only на koi, индийском. no milk, no yagot, nothing. Утром только кои, Only не, milk, only не koi, молоко, кои. koi or chapati. Кой или Koi чапати. means not muri, Горячая мури. Кой означает like горячая it мури. is only muri is making with the boiling rice, but koi is not making with the Мури с koi. кипящим Sometimes you рисом, saw that проваренным рисом. popcorn making popcorn. Вы знаете, что такое Popcorn попкорн? making with the butta, with the making, frying and selling, and that is koi like this. The patty, Кой you are похожим образом готовится. boiling and some kind of Его things coming. варят That в is not масле. without boil, that making the koi. Understand? Не совсем понятно. В Koi общем, is good for people who don't have teeth. Кой хорошо для тех, у кого Yes. нет зубов, говорит жена Махарадж. Today I am taking also. Сегодня я тоже ел Yesterday кой. take, today also take. Вчера и сегодня. Mua is also made from koi, no, Maharaj? Good, but I cannot take the. Mua means Муа. koi and naru. Mua with muri. Or koi with the molasses, you can make some naru. That is koi. Приготовление кои обсуждается, незнакомые слова. Dandavad Srilacharya Maharaj, Dandavad Дандават Srimala Шилачари Махарадж, это Devidasi, Вимала Давидаси. Дандават. Vimala. Вимала? Yes, I Dhanavad had Didi. my camera Дандават off, Диди. so just now I realized that the camera was off. So I put the camera on, and I like please Okay. send О, your я blessings включила for me to be камеру strong и- in the seva. И хотел бы Okay. попросить у вас благословения на то, чтобы Okay. уверенно следовать Окей. своему служению. Да, пусть Кришна Namam благословит. Ishwaram Satchidananda Rupa
कुण्डलं गोकुले व्रजमानं नमामीश्वरं सत् चिदानन्दरूपं लसत्कुण्डले गोकुले व्रजमानं यशोदाभिलुक लब्धवमानं यशोदाभिलाधवमानं परमिष्टमोत्तं ततो गोपा परमिष्टमत्यं तदुत्यगोप्या नमामीश्वरं सत् चिदानन्दरूपं लसत्कुण्डले गोकुले व्रजमानं नमामीश्वरं सच्चिदानन्दरूपं लस्यात्कुण्डलं गोकुले व्रजमानम् आते मोहनेत्र जुग्मं निजान्तं करम्भुज जुग्मेन शतङ्क नेत्रं रुदान्तं मुहुर्नेत्र युगं जन्तं करम्भुज युग्मेन सातङ्क नेत्रम् गैगैवो दामो भक्ति अमथितै दामो तरं भक्तिवान् नामां सत् रूपं लसत्कुण्डले नमामीश्वरं सच्चिदानन्दरूपं स्वगोसं निमज्जतं नख्यं पयन्तम् connection bro. Hare Namamishwaram Sat Chidananda-rupam Lasat-kundali Gokule Vrajamanam Namamishwaram Sachitananda-rupam Lasat-kundalam Gokula Vrajamanam Varangdeva Mokshang Mokshabodhingva Nachanya Binahang Parisadapiha Varamdeva Moksham Namoksham Badimva Nachanya Varamaham Dasapapiha Idante Gopurnatha Gopala Bala Idante Gopurnatha Gopala Bala Kadame Manasya Virastam Kimanay Sadame Apapurnatha Hare Namamishwaram Sat Chidananda-rupam Lasat-kundale Gokule Vrajamanam I Namamishwaram Sachidananda-rupam Lasat-kundalam Gokule Vrajamanam Idante Mukham Bhojam Avyaktai Nilai Vritam Kuntaila Jigdai Raktecha Gopal Idante Mukham Bhujam Avyaktai Nile Vritam Kuntale Snigdharatescha Gopal Murchi Bimbam Bimba Raktang Dharang Me Manasya Virastang Malang Lakha Labhoy Muhushumbitam Bimba Raktadharam Me Manasya Virastam Lalam Lakshalavi Hare Namamishwaram Sat Chidananda-rupam Lasat-kundale Gokule Vrajamanam Namamishwaram Sachitananda-rupam Lasat-kundalam Gokule Vrajamanam Namo Devo Damodara Ananta Vishnu Prasiddhi Prabhu Dukha Jalabdhi Magna Namo Devo Damodara Ananta Vishnu Prasiddha Prabhu Dukha Jalabdhi Magnam Kripadishti Vishtati Dinang Bhatanu Kripadishti Vishtati Dinam Bhatanu Vihane Samamagna Medakshi Drisha Grihane Samam Nagyam Edasakshi Drisha Namamishwaram Sat Chidananda-rupam Lasat-kundale Gokule Vrajamanam Namamishwaram Sachitananda-rupam Lasat-kundalam Gokule Vrajamanam Hare Kuberatmay Joy Bardha Murtaiva Jadvat
तयमुचितौ भक्ति भजौ कीर्तौ च तयमुचित भक्ति भाजो कृतौ च तथा प्रेम भक्ति सकं में प्रयच्छ तथा प्रेम भक्ति कामे प्रयच्छ नमोक्ष ग्रहमन्ति दामोदरे नमोक्ष ग्रह में अस्ति दामोदरे नमामीश्वरं सत चिदानंद रूपं रसत्कुंड गोकुले ब्रजमानं नमामीश्वरं सच्चिदानन्दरूपं लसत्कुण्डलं गोकुले ब्रजमानं नमस्तस्तु धाम्ने प्रदीप्तिधाम्ने तद्यरत विश्वस्य धाम्ने नमस्ते सुधाम्ने स्फुरदीप्तिधाम्ने तदीयधराय च विश्वस्य धाम्ने नमो राधिकाय तदीय प्रियाय नमो राधिकाय तदीय प्रियाय नमो राधिकाय तदीय प्रियाय नमो राधिकाय तदीय प्रियाय लीलाय देवाय तुभ्यं नमानन्त लीलाय देवाय तुभ्यं नमामीश्वरं सच्चिदानन्दरूपं लसत्कुण्डले गोकुले ब्रजमानं नमामीश्वरं सच्चिदानन्दरूपं लसत्कुण्डलं गोकुले ब्रजमानं दामोदर राधा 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 दामोदर दामोदर राधा दामोदर जय श्रील गुरु महाराज की जय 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 विष्णुपाद जगत गुरु श्रील भक्ति सुंदर गोविंद देव गोस्वामी महाराज की जय विश्व श्रील गुरु महाराज की जय जय विष्णुपाद परमहंस गुरु चिरामणि जगत गुरु श्रील भक्ति रक्षक श्रीधर देव गोस्वामी महाराज की जय ओम विष्णुपाद भगवान श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद की जय ओम विष्णुपाद श्रील गौर किशोर दास बाबा जी महाराज की जय सच्चिदानंद श्रील भक्ति विनोद ठाकुर की जय सार्वभौम श्री जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज की जय रूपानुग गुरु वर्ग की जय नमाचार्य हरिदास ठाकुर की जय प्रेम देवी तुलसी देवी श्री भक्ति देवी की जय श्री श्याम कुंड राधा कुंड श्री गिरी गोवर्धन की जय मायापुर धाम श्री नवोदय धाम श्री वृंदावन मथुरा की जय पुरुषोत्तम क्षेत्र की जय ऑल द असेंबलीज डिवोटीज की जय ऑल द वर्ल्ड वाइड डिवोटीज की जय गौर भक्त जय श्री भक्ति पावन जनार्दन महाराज की जय जय कुसुमाश्रम महाराज की जय जय भक्ति निष्काम संत महाराज की जय भक्ति विज्ञान मुनि महाराज की जय जय श्रीपद भक्ति माधव पुरी महाराज की जय भक्ति बांधव पुरी महाराज की जय जय श्रीपद साधु महाराज की जय ऑल द असेंबलीज डिवोटीज की जय हरिनाम संकीर्तन की जय ऑल द वर्ल्ड वाइड डिवोटीज की जय समागत श्री गौर भक्त वृंद की जय जय गौर प्रेमानंदे हरि हरि जय ओम विष्णुपाद भक्ति निर्मलाचार्य महाराज की जय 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 गुरुदेवा Very happy to see you all. Very nice. Jai Gurudev. Jai. Next Monday is the Maharaj. Not good. В воскресенье с вами встретиться, я поеду в Narsinghapalli. Наверное, там будет хорошая связь. You can manage it, wire connection. Вам нужно по проводной связи попробовать подсоединиться в интернет в Нарсимхапале. Okay, see that anyhow. Если там хорошо. Ну, посмотрим, как там будет. Bड़ी happy to see you, Gurudev. Dandavat pranam. Gathering or not. Dandavat pranam, Gurudev. Собрание организовать. Dandavat pranam. Okay. Duga, you are king now.
I came about 1 hour. I came about 1 hour ago. I had some things to do, then I came in. Dandavat, Very nice to Dandavat, hear you Dandavat, sing Pranam, this song. Janardamana, Dandavat, We all Bhakti keep wondering Santa. what was the tune for this song. Dandavat Maharaj. Very nice to hear you sing it. Dandavat Pranam Gurudev. Dandavat. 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 Muchas gracias. Pranam Shilacharya Deva. Yes. Dandavat Pranam Srila Gurudev. Dandavat Pranam Srila Gurudev. Dandavat Pranam. Dandavat, Pranam Maharaj. Maharaj, Dandavat Janardana Maharaj. Dandavat Shanta Maharaj. Dandavat Maharaj. Что получил Термачаря Махарадж. Dandavat Santa Maharaj. Dandavat Janardana Maharaj. Dandavat. Dandavat Raja Maharaj. Dandavat Maharaj. Dandavat. Dandavat.